Здравствуйте, дорогие друзья! Вы находитесь в проекте Атаман Лаб, и сегодня в нашей рубрике «Разборы на столе» я хотел бы вас познакомить с уникальным производителем турникетов. Турникеты немножко необычной конструкции, не такие, как мы привыкли видеть катовского образца, а турникеты, где используется храповый механизм. И зовут нашего гостя Данила. Здравствуйте, Дмитрий. Здравствуйте, дорогие друзья. Зададим, прежде чем начнем разбор нашего турникета продукции компании «Подорожник», который представляет Даня. Как пришла идея этого механизма? Я вам скажу со своей точки зрения, что механизм на самом деле очень интересен тем и уникален тем, что здесь с точки зрения формирования навыка и наложения такого турникета используется гораздо меньше мелкой моторики, а мы знаем, что в ситуациях, когда адреналин у нас в кровь выбрасывается, повышенный тремор происходит, сердцебиение, и фактически мелкая моторика, она в этой ситуации отказывает. Как пришла идея именно и откуда вы взяли эту идею храпового механизма? Дмитрий, ну, знаете, наверное, в первую очередь при создании этого изделия я руководствовался тем представлением, что было бы, если бы я сам попал бы в эту, скажем так, сложную ситуацию. Ну, и я, соответственно, я не врач, и в подобные ситуации каждый день не попадаю, вот, и мне хотелось понимать, смог бы я, как среднестатистический человек, получивший ранение, справиться с этим ранением, используя, и какие бы инструменты я бы использовал. Когда начал изучать этот вопрос более детально, я обратил внимание на то, что, ну, помимо информации, которая есть в сети от ветеранов СВО, от бойцов, что тренировка – это тренировка, а когда в полевых условиях получаешь ранение, то поступают новые вводные, например, такие, как может идти дождь, руки могут быть в крови, либо же в мазуте, в другой жидкости. И все это, разумеется, не помогает оказанию помощи себе. Вот. И если мы рассмотрим, допустим, самый распространенный воротковый турникет, сказать, что он там плохой или хороший, нет, нельзя. Все они, конечно же, созданы для того, чтобы помогать в первую очередь. Но есть первое ключевое отличие. После того, как, значит, процедура Фиксация, после того, как процедура наложение наложения с затягиванием. с затягиванием воротка закончена, вороток необходимо зафиксировать. Иначе в случае, если отпустить этот вороток, то компрессия сразу же ослабнет. Вот. И вот давайте с вами представим, разумеется, я накладываю турникет. Почему? Потому что у меня кровотечение. И если я это буду делать достаточно долго, то есть риск, что я могу во время оказания помощи потерять сознание. Ну и при потере сознания так это и происходит. Бойцы ослабляют руку, отключаются, и в дальнейшем есть, конечно, звучит это страшно, но действительно есть такая угроза, то что в себя можно больше и не прийти за счет того, то что Большая потеря крови, да. да, из-за неостанавливающейся потери крови. Эта мысль не уходила у меня из головы, и поэтому мы разбирали различные варианты механизма, требования, которые мы выставляли к самому основному механизму турникета, это следующие требования, чтобы каждый боец, независимо от его подготовки, независимо от условий, в каких он находится, пусть это будет снег, дождь, либо же он будет это делать, оказывать себе помощь там вообще по пояс в воде. Если есть у бойца одна конечность, которой он может оказать себе помощь, чтобы он это сделал с максимальной вероятностью эффективности. В связи с тем, конструкция нашего воротка была доработана, и она отличается от всех существующих на сегодняшний день аналогов. Например, тем, что на ушках воротка Диски есть, да? да, в
в нашем изделии есть специальные риски, которые позволяют в первую очередь тактильно ощущать вороток, будучи в тактических перчатках. Значит, увеличивается ухватистость самого воротка. Вот. И самое интересное, если вот, допустим, его распустить, и мы видим то, что механизм сам, он элементарный, очень простой, поломаться здесь нечему. Он состоит всего из двух элементов, но за счет его храпового механизма и фиксации на зубьях во время оказания помощи, если, допустим, вы производили компрессию и по пути все-таки произошло такое, то что вы на время отключились, обратного хода нет. И ту компрессию, которая была уже достигнута на ранении, она останется в том же самом, Сохраняется. она сохранится, да. Ну и разумеется, пусть если вы не успели до конца полностью остановить кровотечение, то оно будет как минимум хотя бы приостановлено до того момента, когда к вам не подоспеют либо санитары, либо вы не сможете продолжить оказание помощи себе самостоятельно. Данила, я так понимаю, ну и мы с вами, честно сказать, дорогие зрители, мы разговаривали за кадром с Данилой, обсуждали историю немножко, можно так сказать, обсуждали историю турникетов и вышли на такое понимание, что турникет такого образца, он был разработан в НАТО в период бури пустыни. Вот, расскажите два слова, пожалуйста, Даня, о этой истории турникета, как он был разработан, почему он не пошел в производство. Да, Дмитрий, ну вот из той информации, которая в общем доступе, ну и которой, В собственно, интернете, обладаю да. я, да, получается следующее, да, действительно, в каких-то там бородатых старых годах, когда была вот всем известная операция «Буря в пустыне», был произведен конкурс в войсках НАТО на создание общевойскового турникета кровоостанавливающего. Вот. Ну и было, конечно, там у них в конкурсе несколько участников. И в процессе конкурса до финала дошли два образца, аналоги этих образцов лежат перед нами. Стандартный воротковый турникет и храповый турникет. Был принят на вооружение в НАТО стандартный воротковый турникет, и причины они банальные и просты. Всем они известны. В первую очередь данный турникет, он был проще в изготовлении. Во-вторых, данный турникет, он прародителем вороткового турникета является старый турникет Эсмарха, жгут вот, с воротком. И медики уже были знакомы с этой конструкцией, и поэтому, разумеется, не без бюрократии было принято решение, чтобы не переучать обученный медицинский персонал, который в дальнейшем будет обучать военный персонал использованию турникета, ну и дешевизне их изготовления, было принято решение в пользу вороткового турникета. Вот. Но данный турникет, он, разумеется, требует к себе большего внимания в рамках тренировок и в рамках изучения продукта. Храповый турникет, он по сей день используется в спецподразделениях, в некоторых можно его встретить. Почему? Потому что он очень-очень надежный и гораздо эффективнее. То есть не обязательно там проходить какие-то суперсложные медицинские курсы для того, чтобы интуитивно себе оказать помощь с вероятностью, наверное, в 100%. Ошибиться практически невозможно. Да, я хочу сказать, честно признаться, дорогие друзья, что когда мне впервые попало в руки турникеты катовского образца, я сначала несколько ломал голову, как же все-таки здесь правильно его накладывать, какие есть особенности. Пока не особо погружаясь в правильность этих действий, но первое впечатление, когда ты в руки берешь, конечно, не знаком именно с самой техникой, ну, возникает самому себе вопросы. Здесь с механизмом храповым, конечно, здесь более все логично, более все понятно и менее, скажем так, вдаешься в понимание, как это наложить, как это сделать, все гораздо логически просто.
Ну что, Данила, перейдем, я думаю, к разбору самого турникета. Дорогие друзья, мы специально для этого, я прям потратил время, поискал китайский аналог такого механизма образца. Хочу вам дать слово, чтобы вы рассказали, как вы доработали механизм храповый, что вы сюда добавили, какие сделали усовершенствования этого механизма. И, соответственно, ну, на первый взгляд мы видим, что в принципе по ширине одинаковые, да, но именно с точки зрения конструкции у вас есть очень такие явные отличия. Расскажите, пожалуйста, нам об этом, о своих дополнениях, как вы изменили конструкцию, конструктив, как вы вынесли. Да, мы сейчас попробуем и рассказать, и, наверное, продемонстрировать некоторые из преимуществ. Ну, начнем по порядку. Сразу же визуально мы обращаем внимание на то, что на китайском образце используется липучка велкро для того, Велкро, чтобы, да. да, для того, чтобы фиксировать края. Там, ну, я не знаю, там есть много разных вариантов, да, использования, но, как правило, даже при э, тренировочном использовании все люди, кто сталкивались с этой липучкой, сталкиваются с тем, что она больше мешает, нежели чем она помогает. Она при наложении клеится к одежде, она между собой спутывается, и можно, то есть тут самое главное, в первую очередь, человеку, который оказывает себе помощь, не запутаться, засунуть в правильное положение травмированную руку. Ну, либо распустить турникет и обвить его вокруг конечности. Вот, поэтому о необходимости велкри как бы, ну, тут речи не идет, и она не нужна, она даже мешает. Далее мы видим, что сама стропа, использующаяся для совершения компрессии, которая затягивает за счет механизма, вот, мы видим здесь, за счет храпового механизма, мы видим то, что она хлипенькая, очень тоненькая. Вот. Ну и понятное дело, там, если мы говорим объективно, то по сути, конечно, это изделие разового использования, хотя бы даже потому, что если нанести на площадочку со временем время перманентным маркером, то потом она обратно никуда не денется. И если этот турникет не используется в тренировочных целях, то он, вероятнее всего, одноразовый. Но это не говорит о том, что он, это наоборот, это не должно быть причиной для того, чтобы турникет был некачественным. Суть отношения к качеству изделия должна в первую очередь формироваться с того, что независимо от того, откуда попал в руки этот турникет, он всегда должен сработать на 100%. Это должна быть стопроцентная гарантия, потому что второго шанса потом спастись не будет, и оправдания потом никакие не смогут оправдать то, что он не сработал, потому что человек может потерять, лишиться жизни. Я гляжу, здесь вот еще даже сразу бросается в глаза, покажем вот на верхнюю камеру. Здесь такая, ну, не совсем надежная посадочная площадка под сам этот храповый механизм. В турникетах компании Подорожник более такая надежная. Я так понимаю, вы специально разрабатывали, мы говорили с вами по поводу пластика, вы сказали, что да, специально разрабатывали пластик, состав пластика для того, чтобы он был надежный, не трескался и не разрушался в случае там каких-то механических повреждений. Да, совершенно верно. Тут сама концепция подхода была, знаете, как вот, чтобы понять саму концепцию качества изделия, наверное, все-таки я расскажу про то, как я сам отношусь к данному продукту, к данному изделию. И изначально, когда мы организовывали с партнерами компанию «Подорожник», у нас как таковой цели заработать на этом не было. У нас была цель как-то помочь той боли, которая сегодня есть в местах, где
собственно, этот продукт востребован. Боль – это вот именно наличие, большое массовое наличие на территории СВО китайской некачественной продукции разных производителей из разных посредственных материалов. Вот. И там ни в коем случае не хочу там на фоне там кого-то унизить и превознести наши изделия, но нет, тут просто вот речь идет о том, то, что даже, например, в такой мелочи, как храповик, из чего он сделан и как сделан, мы приняли решение все-таки рискнуть деньгами и не заказывать на сторонних фабриках из Китая фурнитуру и храповик, а Сами изготавливать их, разработали. да, разработать и изготавливать его самим. Почему? Потому что мы не можем взять на себя ответственность и рисковать тем, что где гарантия где гарантия того, что даже если китайская фабрика предоставит нам какой-то сертификат качества, где гарантия того, то, что изделие будет соответствовать этому сертификату, то, что изделие будет сделано именно из заявленного требуемого материала. Но здесь все прямо и качество и на ощупь ощущается, и, конечно же, сама форма механизма тоже, она есть, в отличие от вашего механизма, более такой аккуратный, сделанный. Уже кое-какой опыт в термопласт-литье у нас имеется. Вот, и уже по цвету можно, конечно, увидеть то, что, вероятнее всего, изделие сделано из ацеталя. Да, это вот свидетельствует его вот такой сероватый оттенок. И если мы увидим, сравним, допустим, у нас здесь на нашем изделии Fastex, он тоже изготовлен из ацеталя. Почему все-таки мы приняли решение делать его из ацеталя, нежели чем из АБС, как храповый механизм? Потому что такой чрезмерной сверхнагрузки на Fastex нет, и более того, его нужно разжимать, чтобы он чересчур сильно не сопротивлялся. Вот, значит, ацеталь неплохой материал, и он вполне соответствует ожидаемой действительности. Да, ожидаемой действительности, но только в рамках фаст крепления. Гляжу, у нас здесь на нашем турникете есть сброс, да, который более удобный, допустим, на китайском этого сброса нету, и при натяжении, затяжении, конечно, где-то расслабить чуть-чуть, надо его приподнимать. Здесь более такой продуманный механизм с точки зрения ослабления. Мы пробовали, я тоже на себе пробовал этот турникет, и на самом деле очень, проще гораздо, там, если надо где-то чуть подослабить, да, то здесь это сделать гораздо проще, нежели вот на таком турникете. Какие еще особенности в вашем турникете? Очень, кстати, верно вы подметили касаемо полукольца для сброса. Я немножечко акцентирую на этом внимание, зачем оно здесь есть и почему действительно это важно. Потому что при оказании помощи самому себе, либо санитарами, при ранении конечности бойцы могут совершить не только одну ошибку, не дотянув турникет, но могут они его также перетянуть, и это может в дальнейшем отразиться некрозом тканей и последующей ампутацией конечностей, в связи с чем если эта ошибка совершена, то необходимо иметь инструмент, чтобы эту ошибку моментально, быстренько исправить. Поэтому, потянув за этот конец, храповик ослабляется, и он будет потихоньку отщелкиваться по одному зубчику, и тем самым будет спасать зажатые ткани. Какие еще здесь особенности есть в вашем образце, в вашей конструкции? Особенности, собственно, такие не сильно особенные. Я гляжу, велки, допустим, у вас здесь нет. Велкро нету, и материалы, которые мы используем, кстати, тоже они отечественные, с Ивановского завода. Не для того, чтобы мы выбрали именно этот материал, не для того, чтобы сэкономить, либо же там кого-то продвинуть в связи с тем, что мы из России и фабрика производства стропы из России, по простой причине, потому что в Иваново у нас самая прочная, самая лучшая стропа, наверное, та, которая в продаже есть, это она. Да, и причем она дороже, чем все любые, там, вот, допустим, веритасовские китайские аналоги.
Ну и опять все-таки следует сказать, что импортозамещение должно работать Да, до да, наших это приятно, это не производителей. может быть неприятно, это приятно, да, действительно. И хотел продемонстрировать, значит, о чем Можно мы, на мне собственно, продемонстрировать? можем на вас, но, наверное, мне будет сподручнее на себе попробовать. Хорошо. Вот, собственно, суть-то заключается в чем? Получив ранение, хочется максимально быстро оказать себе помощь, и помощь, она, значит, самопомощь, она сводится к тому, то, что первое, уже мы затянули, и преимущество нашей ивановской стропы в том, за счет особенностей материала и плетения нету обратного хода. То Мгм. есть, допустим, есть аналоги, неплохие аналоги российские, там, ну, не будем мы называть, наверное, все-таки производители, можем и назвать, там есть, там, допустим, Змей Мгм. известный. Все отличный, очень конструктивно, он схож, похож, но, тем не менее, есть обратный ход. Почему? Потому что ребята используют китайскую нейлоновую стропу, она похожа по текстуре с ремнем безопасности. Мгм. Вот. И после того, как ты затянул, она потихоньку, постоянно Ребристости послабляет. нету, Да, да? ребристости нету, она постоянно ослабляет. Мы натянули, закинули, значит, Турникет? закинули турникет, затянули его, и все. И в дальнейшем необходимо провести только там 3-4 оборота. Я уже чувствую, если бы был бы пульсометр, все, у меня уже, Да, ну вот вены уже да, вас если я пошли, сейчас еще, и вот дальше я могу потихонечку подтягивать, чтобы не перетянуть. Вот сейчас я прям уже чувствую то, что все, еще один щелчок, и мне вполне, наверное, достаточно, если бы мы накинули все. Если бы мы накинули бы пульсометр, мы бы уже бы поняли бы, я уже вижу, как у меня вены вздуваются, мы бы да? уже, Мгм. да, мы бы уже, наверное, бы справились, остановили бы кровотечение. В случае, если по каким-то причинам мы не можем, да, уже там подошло время там снимать турникет, и мы там не можем, у нас там не позволяет, там, может, рука ослабла или что-то вот нам мешает сделать это самостоятельно, послабить компрессию, потому что Мгм. это кольцо в первую очередь, оно, наверное, Для все-таки больше для ослабления. санитара, Мгм. нежели чем для больного. Если бы, допустим, я бы оказывал бы помощь себе самостоятельно, то для этих Цели? требований, для этих целей мы специально сделали здесь небольшой выступ, чтобы боец мог пальцем немножечко его Ослаблять. да, подтолкнуть, вот здесь ухватиться, как бы сейчас мне, видите, опять же таки, вот оно пошло, да. Вот здесь пальцем немножко подтянуть, и он там на пол щелчка, на один щелчок оно спустится. Случаи, когда прибыли санитары, мало ли что, вдруг здесь все забилось грязью, вдруг я полз, да, и чтобы не тратить на это время, у нас на этот случай есть всегда здесь фасос, который одним движением просто мы скидываем турникет. Еще одно преимущество, вот этот дальний край стропы длинный, да, помимо того, что он имеет на себе специальную бирку для того, Фиксация чтобы времени. да, зафиксировать время. Но, как правило, мы знаем, давайте смотреть правде в глаза, бойцы редко это используют. Чаще всего маркером пишут себе прям либо на конечности, либо на щеке, либо на одежде. Вот. Но, тем не менее, у нас все-таки эта бирка есть. Но речь не о ней. Речь о том, то, что этот край можно использовать как шину. В случае, если нам необходимо зафиксировать руку, у нас вот оно полукольцо, и рука зафиксирована, нам нет необходимости использовать какие-то дополнительные санитарные приспособления, Косынки там, да, да, шины. косынки и прочее, да, и наша же Сюда задача, можно и шину, кстати говоря, да, вот внутрь да, же. да, да, то есть как бы прямо не отходя, образно говоря, от места, где ты оказываешь себе медицинскую помощь, не надо ничего иметь там дополнительного, куда-то лезть, прямо на месте боец в первую очередь за 3 секунды, максимум за 5 накидывает себе, останавливает кровотечение, затем фиксирует руку, далее вводит в себя обезболивающее, и все, и он может с красной зоны потихонечку удалиться там хотя бы там на 30-60 метров, чтобы обезопасить себя от второго прилета, и при этом, если, допустим, кость раздроблена или что, рука не будет болтаться, и человек не будет, боец не будет продолжать себе наносить какие-то дополнительные ранения. Предлагаю сделать эксперимент. Дорогие друзья, попробуем сейчас на время. Я наложу турникет китайского образца, а Даня попробует наложить турникет своего производства «Подорожник» торговой марки. Что, попробуем?
Раз, два, три. Я уже себе я начинаю выделываться. Почему? Потому что я уже себе накинул косынку. Да, я вот по времени, конечно, вы можете зафиксировать, я гораздо это дольше делал. На самом деле велка, технология затягивания, она очень-очень сильно увеличивает время на совершение этих действий. Даня уже сидит готовый к эвакуации, а я только-только. Ну, это в плане такого быстрого разбора, как это можно сделать. Что еще можно добавить о вашем? Я гляжу, у вас есть и специализированные здесь детальки, да, которые дополнительно покажу на верхнюю камеру. Дополнительно делают фиксацию именно стропы. Да. Ну, я расскажу немножечко, да, вот есть у нас здесь вот такой, как, ну, в простонародье, тренчик. Этот тренчик нужен для чего? Есть вот один такой нюанс в турникете, и не только в храповом, и, наверное, в любом другом турникете у него есть такое небольшое сходство с парашютом. О чем идет речь? О том, то, что очень большое имеет значение то, как ты подготовил свой турникет к использованию до того, как ты его используешь. Да. Его боеукладка очень важна. Как его правильно ввести в боевую укладку, ввести в боевое положение? Вот. Ну, все достаточно просто. Мы, значит, берем и вытягиваем за два края. Давайте здесь покажем на столе. Да. Вытягиваем за два края до конца, соединяем фастекс, разворачиваем. Вот. И здесь вот этот тренчик необходимо нам вывести на самый верх. Для чего? Для того, чтобы потом в дальнейшем мы, когда укладываем в два раза, значит, стропу, чтобы мы могли продеть. Тут спешка не важна, как бы, разумеется, вы это будете делать где-нибудь, подготавливаясь к боевому выходу. Вот. И, собственно, вот мы протягиваем лишний край стропы в этот тренчик. Далее, после того, как мы закрыли, сложили турникет, вот мы получаем примерно вот это все в таком виде. И если у нас есть, допустим, под рукой специальная отвертка, то мы можем наблюдать такую картину, то что он вот так вот фиксируется, и когда вертикально мы используем, он сразу подается в руки бойцу, чтобы боец мог, сейчас я покажу, чтобы боец мог там быстренько вытащить его и уже начать его использовать. Закончу касаемо тренчика. Зачем мы вдели этот конец? Затем, чтобы когда мы будем его использовать на руке, у нас, чтобы нам не мешали никакие лишние края, и чтобы отверстие, куда мы будем просовывать руку, чтобы было оно минимальным, чтобы мы не промазали. Мы засунули и дальше поехали. В случае, если, допустим, мы хотим туда, значит, оказать помощь на ногу, либо же на руку, но нам нужно там, да, не промазать, просто таким движением отверстие расширяется. Ну и далее мы уже там, по схеме использования накидываем и вытягиваем. Тянем, разумеется, в сторону сердца, всегда тянем от себя и в сторону сердца. Далее там 3 оборота, раз, два. Вот уже с 2 у меня начинает работать, 3 уже мы потихонечку настраиваем. Здесь еще хочу акцентировать внимание на том, что даже количество зубьев, мы детально изучили количество зубьев и рассчитали то самое количество, при котором можно более, как это сказать, максимально рассчитать. более деликатно
Считать. контролировать компрессию. Ага. То есть, чтобы не было такого положения, где ты его и вот тебе нужно еще один раз щелкнуть, но ты передавишь себе ткани. Такого, в принципе, у нас быть не может. Почему? Потому что ход между зубьями достаточно маленький. Вот раз и все. И у нас уже, я чувствую то, что вот сейчас рука у меня уже отнялась. Ну, на самом деле хочу еще добавить такой момент, что для меня мы разобрали достаточное количество турникетов. Вот, и для меня лидерами, конечно, в этой продукции служат две, на мой взгляд, компании. Это ТБС, поскольку ребята очень делают обалденные, уникальные турникеты, очень качественные. И вот еще турникет торговой марки «Подорожник», который мы сегодня разобрали с производителем российским, нашим производителем Дании. Ну, как правило, когда производят какие-то подобные вещи, то еще и стараются производить дополнительную продукцию. Это свои аптечки. Хочу уделить особое внимание аптечке, разработанной компанией «Подорожник». И опять дадим слово Дане, чтобы он нам рассказал о конструкциях аптечки, о ее особенностях. Я гляжу, она на самом деле отличается. Это получается аптечка у нас, наверное, первого эшелона, да, поскольку здесь Да, все самое-самое необходимое. Давайте разберем, расскажем, покажем, что в этой аптечке, какие есть особенности ее. Спасибо, Дмитрий. Вот. Ну, расскажем немножечко про аптечку. Сейчас мы вернем турникет в исходное положение. Вот, например, сразу хочу начать с того, что сейчас обратите внимание, как мы закрепили внутри аптечки наш турникет. Вот, помимо преимуществ, конечно, храпового механизма, есть и недостатки, которые игнорировать достаточно сложно даже с визуальной стороны. Речь идет о том, что в сложенном виде он достаточно габаритный. Да, он в этом показателе он уступает простому воротковому турникету. Но если его, да, разница там не прям критичная, но она все-таки есть. Вот. И для того, чтобы никто не испытывал неудобства с этим связанных, вот, разработана наша аптечка. Что она из себя представляет? Сейчас мы ее вернем в исходное положение, и после чего разберем, да. В первую очередь, аптечка занимает всего один слот в системе Молли. Она достаточно компактная. На обратной стороне современное снаряжение, оно уже достаточно продуманное, и в нагрудной части, где медицинское снаряжение обычно бойцы размещают, там всегда есть мягкая часть велкро. Наверняка вы обращали внимание, что очень часто производители различного снаряжения пренебрегают данной функцией, и не на всех на обратной стороне есть клеющаяся поверхность. Далее, преимущество аптечки «Подорожник» заключается в том, что ее высокие дренажные свойства. Нету ни замков, которые закрываются, и в случае, если, допустим, вы попали под дождь, либо полностью погрузились в воду, вода не сохраняется внутри из-за ее распашной конструкции. Ну и плюс ко всему еще ситуации у нас, боевые бывают разные. Вот, и наличие сложных каких-то замков, каких-то застежек и прочее, в первую очередь, они могут привести к тому, что время доступа увеличивается. И второе, что они, разумеется, все, что может поломаться по старой классике жанра, оно обязательно выйдет из строя в самый неудобный момент. Поэтому конструкция, она продумана, данной аптечки продумано так, чтобы здесь нечему было просто поломаться, и чтобы можно было максимально быстро использовать. Тянем за красное кольцо. Да, сразу открывается. Да.
вытягиваем боковую сторону, разумеется, представляем то, что это здесь у нас оно зафиксировано на разгрузке, и сразу у нас здесь мы видим следующее. Турникет подался сразу в руку, в левую либо в правую, за счет того, как он специально зафиксирован. Мы его извлекаем и можем использовать. Мы представили, мы оказали себе помощь. Сразу же у нас имеется здесь ППИ, да, извлекается легко, но при этом все на виду, и там случайного какого-то выпадения, да, там, я не могу сказать, что 100%, но по крайней мере максимально избежали случайного выпадения. Значит, использовали ППИ, и в дальнейшем, да, нам нужно, уже есть какое-то время, чтобы покинуть красную зону, но чтобы сделать, ну, разумеется, у нас здесь есть маркер, чтобы можно было перманентно, чтобы можно было провести время наложения турникета, оказания помощи в случае, когда придут санитары, чтобы понимали, когда была произведена первая медицинская помощь. И, к сожалению, мы не можем по различным причинам уже класть в аптечки обезболивающие средства. Да, ну вот, допустим, представим то, что это стик стандартного обезболивающего средства. Вот, и в нашей аптечке есть специальный предусмотрен карман. Карман, значит, он защищенный, внутри полимер, который поможет не раздавить непредумышленно. И в то же время ее простая, ну, скажем так, очень продуманная конструкция позволяет легко выдавить его одной рукой обезбол себе, для того, чтобы себе его поставить. В принципе, да, для первого эшелона нам больше ничего-то и не надо. Собственно, да, все, что, если, допустим, загромоздить, как это часто бывает, аптечку первого эшелона. Можно, наверное, еще сюда перчатки, да, наверное, вставить и жгут. Можно и перчатки, и жгут, да, для этих целей мы дополнительно здесь сделали двойную резинку, чтобы, да, чтобы можно было сюда там уже по каким-то причинам дополнительным добавить. критериям, да, там по, может быть, относительно боевого задания, что-то, может быть, нужно будет сюда еще добавить, вот, можно сюда добавить. Также резиновое крепление фиксации маркера, оно позволяет сюда вставить еще ножницы, если есть такая необходимость, ножницы для разрезания ткани. Собственно, вот такое вот простое, но я считаю, что очень продуманное и полезное изделие, как считаете? Да, я тоже целиком с вами согласен. Конечно, есть много сейчас на данный момент на рынке производителей и те, которые делают разного образца абсолютно вот эти маленькие аптечки, как сейчас привычно говорить, первого эшелона, вот, которые имеют минимальное количество средств оказания первой помощи, но вот именно такую конструкцию, я честно скажу, вижу впервые. И на самом деле она более удобна в том плане, то, что раскрывается все более доступно, ничего не вываливается. И отдельно хочу отметить, конечно, свое внимание обратить именно на конструкции турникета, который тоже меня поразил своей простотой и в тот же момент своим функционалом, который может использоваться в как раз тех ситуациях, когда он там необходим. Что можете сказать еще на завершающую фазу нашего разговора, нашего представления вашей продукции? Я знаю, что ребята делают еще много чего интересного, связанное именно как раз с помощью, для помощи в зоне СВО, для ребят на СВО. В двух словах скажете, Даня? Дмитрий, ну хотел, раз уж наше интервью подходит к финальной части, хотел сразу поблагодарить вас за предоставленную возможность рассказать немножечко о себе и о нашей продукции. Что еще я могу сказать? На самом деле, как бы не, как старая такая, мне нравится пословица, ничто не вечно под луной, ничто не стоит на месте, условия постоянно меняются, и нам приходится находиться, так скажем, на информационном передке
чтобы полностью пытаться, знаете, как угнаться, соответствовать и где-то даже опережать те обстоятельства, которые у нас сейчас есть в зоне СВО. Вот, и поэтому мы разрабатываем, мы продолжаем разрабатывать и модернизировать наши изделия. На сегодняшний день, к сожалению, у нас нет образца. Разработали, значит, систему крепления фиксации на разгрузочном жилете для наших турникетов специально. Да, оно элементарное все, но почему мы все-таки направили туда свое внимание? Потому что сразу же создается первый вопрос. Конечностей у нас 4, а в аптечке, собственно, турникет жгут у нас один. И там стопроцентной гарантии того, то, что у меня будет, или, скажем, у меня будет травмирована всего одна рука, такой гарантии нету. Я могу в боевых условиях травмировать все свои 4 конечности, и мне понадобится еще 3 турникета. Вот. И поэтому крепление, индивидуальное крепление для турникета, оно позволяет разместить на своем жилете помимо основного запаса медицинского медицинского снаряжения в аптечке, можно еще разместить дополнительное на плечо, на грудь, на пояс. Конечности ноги, да. Да. Ну что, огромное, скажем, спасибо за то, что нам уделили время, дали возможность на столе разобрать прекрасную продукцию компании «Подорожник». И сказать еще раз огромное спасибо Дане и всем партнерам, с кем Даня работает, всем ребятам, кто приложил к этому турникету свою и инженерную мысль, и свои теплые руки для того, чтобы в трудную минуту этот турникет спас жизни многим ребятам. Огромное спасибо вам. Еще раз хочу поблагодарить. И вам спасибо. Да. Оставайтесь с нами, дорогие друзья. Еще раз хочу сказать, это проект Атаман Лаб, и мы разбираем в рубрике «Разбор на столе» интересные вещи от производителей. До встречи. Всего доброго.